Богослужение последнего воскресения перед Святой Пасхой посвящено воспоминанию важнейшего новозаветного события – торжественного входа в Иерусалим Иисуса Христа. Этот 12-й праздник был установлен в глубокой древности. Народ приветствовал Спасителя мира как царя ветвами финиковой или палестинской пальмы – ваи. Поэтому этот праздник в триаде постной называется неделей ваи, цветоносную или цветною. Ветви финиковой пальмы у нас на Руси заменяют вербами, так как на вербе ранее других деревьев появляются почки. Стоя с ветками вербы и зажженными свечами, мы символически встречаем нашего Спасителя как Царя Славы, добровольно грядущего на искупление страдания. Отцы церкви, подчеркивая необычную торжественность входа Господня в Иерусалим, отмечают его связь с чудом воскрешения Лазаря из мертвых и с воскресением Иисуса Христа. Они сосредотачиваются на сверхъестественно явленном царском достоинстве Спасителя. Сам Святой Дух устами детей и народа засвидетельствовал Христа. Вступив в святой город с величайшим смирением Сына Божия, он между тем оказывается равночестным Отцу. Помимо этого, несомненно, соотношение данного события с Рождеством Христовым, положение Спасителя в ясли и участие осла, свидетельство младенцев и ликование детей. Скоро мы будем праздновать сразу два события – воскрешение праведного Лазаря и торжественный вход Господа и Спасителя нашего в Иерусалим. Эти два события тесно связаны между собой. Святая Церковь в нынешний праздник поет: «Общее воскресение прежде Твоей страсти уверяя, из мертвых воздвигвиси Лазаря Христе Боже». Христово воскресение и воскрешение Лазаря являются указанием на будущее всеобщее воскресение всех людей. Потому эти два события и воспоминаются за богослужением. Во время этого богослужения Святая Церковь поет: «Да несть благодать Святого Духа нас собра». Это очень утешительные для каждого из нас слова. Они говорят, что на это торжество, на этот праздник собрал нас Дух Святой для того, чтобы, взяв крест Спасителя нашего и Господа, воспевать: «Благословен гряды во имя Господне, осанна вышних». В наступающий праздник Церковь зовет нас к повторению торжественной хвалы, которая воспевалась отроками, сваями, встречавшими Спасителя Господа при входе Его в Иерусалим. Но говорит Святая Церковь, эти песнопения надо воспевать, взяв крест Господень, а не только держа в руках ветви. Что это значит взять крест Господень и как это можно сделать? Это сделал во время земной жизни Спасителя, когда Господь шел на голгофские страдания, Симон Киринейский. Он поднял тяжелый деревянный крест, который сначала нес сам Спаситель и изнемог под его тяжестью, и помог донести этот крест до Голгофы. Если бы мы, дорогие братья и сестры, могли взять крест Господень на себя, то, как говорят святые отцы, на земле был бы рай. Взять на себя крест Господень – это значит следовать примеру Господа нашего Иисуса Христа. Если Он страдал за нас, то и мы должны страдать друг за друга. Если Он свои страдания предпринимал для нашего спасения, то и мы должны предпринимать посильные труды для спасения наших ближних, совершать дела христианской любви. Церковь без креста существовать не может. Свое основание она имеет на кресте, с крестом она совершает свой путь и крестом венчается. Точно таков должен быть путь жизни человека-христианина.
Она дает своим чадам крест, который и является для них крестом Господним. Так, например, при рукоположении священнослужителя на него возлагается крест, который должен напоминать ему, что в продолжении всей своей жизни пастырь должен быть носителем креста Христова, но не только носителем, а и исполнителем тех дел, которые совершал Господь наш для рода человеческого. Возлагается крест Христов на христиан и при пострижении монашества. На платье, которое называется параман, написаны слова: «Аз язвы Господа моего Иисуса Христа на теле моем ношу». И на каждого из нас, дорогие братья и сестры, крест Христов обязательно возлагается при святом крещении, возлагается на нашу грудь. И еще дается крест Христов церковью в руки человеку усопшему. Это возложение креста бывает часто помимо воли самого человека. Случаи, когда в предсмертный час человек сам бы взял в руки крест, очень редки. Обыкновенно крест влагают в руки почившего, когда душа уже покинет его тело. Во всех вышеперечисленных случаях возложение креста означает крестоношение. Но вот что, дорогие братья и сестры, прискорбно. Все мы верующие, все крещены во имя Отца и Сына и Святого Духа. И при этом бывают случаи, когда человек идет к святому причастию, но у него не найдет крест. И отношение к этой святыне у нас часто очень безразличное. Таким образом, бывают случаи, когда мы сами в самых ответственных моментах нашей жизни отказываемся от крестоношения. И тогда-то, что мы стоим ныне сваями, обесценивается, потому что хорошие ветви тогда, когда они в руках, а на нашей груди находится крест Христов. Так, накануне Страстной Седмицы, когда почти ежедневно воспоминается животворящий крест Христов, Святая Церковь подготавливает нас к тому, чтобы мы крест Христов взяли на себя и не роняли его, и подняли и несли, как это сделал Симон Киринейский. Только тогда мы должным образом сможем провести Страстную Седмицу и в радостном общении со Христом встретить Его светлое воскресение. Ваи – это символ жизни. Отрадно видеть при наступлении весны, как зацветают цветы, как появляются листочки на деревьях, как пробуждается, оживает природа. Сейчас невольно вспомнились слова одного святителя нашей церкви, который восхвалял Господа такими словами: «Как ты прекрасен в торжестве весны, когда восклицает вся тварь и на 1000 ладов радостно взывает к тебе. Ты источник жизни, ты повелитель смерти». Мы шли к этому празднику 40-дневным постом. Зима прошла, весеннее ликование, Божья весна, ветер Пасхи дует нам в лица. Пришел час, говорит Господь, прославиться Сыну Человеческому, но прославление Его будет через смерть. Так написано, и так подобает пострадать Христу и войти в славу свою. Крест становится скипетром царским силы Христовой, оружием победы, знамением спасения, поклонением всех царств, славою всех народов. Мы стоим в храме с цветущими вербами и говорящими свечами, и все человечество стоит во Святом Граде, приветствуя торжественно входящего в Иерусалим Царя Славы, постилая перед ним свои одежды. Для иудейских властей, которые ненавидят его, он вне закона, и ничто не может поколебать их решимость убить его. Все это знают, неужели это не знает Господь? Он, который всею жизнью своей, начиная с рождения и бегства в Египет, учит нас рассудительности и осторожности, идет сегодня в самую середину опасности, чтобы быть увиденным всеми, ибо пришел час Его. И это есть восхождение всепревозмогающей любви, и это есть призыв любви ко всем, кто видит Его прежде конца. И для всех на сегодня пришел этот час. «Царство мое не от мира сего,
говорит Господь. Если бы от мира сего было царство мое, то служители мои подвязались бы за меня. Не идея, не символ, не славное прошлое, не земное великое будущее, а тот, кто живой, кто живет в твоем сердце. И от избытка сердца говорят уста. Асан на вышних, Господи, спаси же, мы погибаем. Благословен гряды во имя Господне. Даже тех, кто ждет от Него только земной победы, не оставляет Господь. Он кровь свою любовью прольет за этот народ, прежде чем отделить себя от этого народа. Среди всех этих рук, поднятых при приветствии, какая рука поднимется, чтобы ударить его? Среди рук, которые бросают цветы, какая из них бросит в некого камень? Среди этих криков радости, какие из них станут криками, требующими его смерти? Как на тайной вечере молится, восходя к смерти Господь. Отче, которых Ты дал мне, хочу, чтобы там, где я и они были со мною. Свидетели славы Его сегодня, будут ли они мучениками завтра? Как следовать за агнцем всюду, говорит святой Дмитрий Ростовский, не будучи самому агнцем. Скоро у церкви будет своя страстная седмица, и не избежать из нас никому страстных своих дней. Путь Евангелия, царский путь, испытанный поколениями христиан, освященный святынями. Путь, по которому мы дерзаем сегодня идти. Этот путь не проходит через самоуспокоенность и отступничество. Этот путь не усыпан цветами. Бог Господь и явися нам, составите праздник, говорится в 117-м псалме. И дети, и грудные младенцы восклицают «Асан на вышних». Может быть, обычно невозможно для грудных так восклицать, но разве это обычный день? Если не будете как дети, говорит Господь, не войдете в Царство Небесное. Только смиренные и простые сердца могут видеть истину, которая сокрыта в мудрых и разумных. Матери и блудницы предваряют их, и когда один из матерей в толпе воздыхает: «Боже, милостью будем мне грешному!» Все херувимы воздают славу Иисусу Христу, Соотцем безначальным и Духом Всесвятым и Животворящим. Царь Израилев входит в Иерусалим Небесный, и мы будем народом святых. Мы будем народом детей, и значит пророков, народом нищих, и значит царей, народом милосердия, и значит вечного веселья, народом, еще убиваемым и уже прославленным, народом молитвы и света хвалы, Его народом.